I'd like to, before I begin, bring you greetings from my home church. Перед тем, как я начну, я хотел бы передать привет от моей церкви. It's Redemption Hill Church in Whittier, California. Избавление на холме, церковь Redemption Hill Church из Калифорнии. It's a Baptist congregation. Это баптистская церковь. And also greetings from my school, Talbot School of Theology. Также из своей семинарии хотел бы передать привет. We've had faculty who've been involved in teaching in Ukraine for many years. Наши преподаватели часто приезжают и преподают на Украине уже многие годы. Also at a personal level, my youngest daughter spent a year in Ukraine. И вообще моя дочка 2 года провела на Украине. She was working with churches with their English clubs. Она работала в церквях, в клубах английского языка. So when she heard that I was coming for this gathering, she wanted to come with me. Когда она услышала, что я еду сюда, она хотела поехать со мной. Well, today we're going to have the first of two sessions dealing with issues of assessment. Сегодня мы будем иметь, у нас будет первая из двух лекций по оценке. Basically, assessment has two main parts. Вот наша тема оценки имеет две крупные части. The first is to assess what is needed. Во-первых, переоценить нужно оценить, что необходимо. And the second is to do some assessing of how are we doing at meeting the needs. И второе это оценить, как же мы отвечаем на нужды. And you'll find some overlap from our sessions yesterday, today, and tomorrow. И вы найдете вот некоторые связи с вчерашним, сегодняшним и завтрашним материалом. And it's not so much repetition as it is reinforcement of the importance of certain things. Но это не столько будет повторение, сколько просто акцент на необходимых вещах. Now we have a handout that's been given to you to help you follow the content and not have to take as many notes. Мы предоставляем вам конспект, чтобы вы не тратили время на записи, но просто делали какие-то пометки. So some parts of it I will read, others I will take some time to explain in more detail. Некоторые части я прочитаю дословно, некоторые части просто пробегу и лучше объясню. The major questions we're going to start with today are: what is the value of assessing the ministry context for students that our students come from, and the needs of our students? Основной вопрос на сегодня это в чем ценность оценки контекста в служении, из которого приходят наши студенты и потребности студентов. And in turn, how can that help us with curriculum revision and new program development? И как это может помочь нам в пересмотре учебного плана и разработке новой программы? But mostly I want to take some time to talk about practical steps for assessment. Но для меня самое главное это какие практические идеи о проведении оценки мы можем взять. In my context, we talk a lot about school becoming a learning community. В контексте моего служения мы размышляем над тем, как наша школа, семинария может стать обучающим сообществом. The culture around us is changing, the needs of the community and our churches are changing. Культура вокруг нас меняется, нужды церквей наших меняются. And if all I did was teach my students how I did ministry, it may not be effective in the present. И если бы я преподавал своим студентам то, как я вел служение когда-то, это было бы сейчас не так актуально. I was a pastor for 11 years, but that I stopped being full-time pastor 23 years ago. Я 11 лет был пастором, но я прекратил это уже 23 года назад. I'm an overseer in my church, but that's limited amount of time that I'm invested in my congregation's ministry. Я все еще продолжаю быть служителем своей церкви, но все равно время моего служения ограничено, которое трачу на свою общину. So, as a school, if we want to continue to equip students to be effective, we have to become a learning community. Если как семинария вы хотите быть эффективными для ваших студентов, вам нужно стать обучающим сообществом. And we have to equip our students to continue to learn after they have left their studies with us. И вы должны также дать какие-то инструменты для самообучения студентов, которые заканчивают ваше заведение. Steve Hardy, who was sharing yesterday, Стив Харди, которого вы слышали вчера, his book Excellence in Theological Education,
Его книга «Превосходство в богословском образовании» has a section dealing with strategic planning and another section dealing with assessment. У него есть глава о переоценке и глава о стратегическом планировании. So I'm going to have a couple quotes from that book in my presentation, and I will ask my translator to just read the first one for us. Сегодня мы услышим несколько цитат из книги Стива, и вот мы сейчас прочитаем их. Первое. Становление сообщества учащихся в своей основе связано с нахождением неформальных способов выслушать друг друга, выпускников, ключевых лидеров церкви, наших учредителей, консультативный совет и совет руководства церкви и христианской организации, а также окружающее общество и мир, в котором мы живем. Мы должны найти разнообразные способы, с помощью которых мы можем больше понять, какое влияние мы, как учебное заведение, имеем или не имеем. Well, a starting place is to learn what the context is our students are coming from. Ну, начальная точка для нас — это из какого контекста приходят наши студенты. And the better we understand the ministry context of our students, the better we can think about the curriculum that we provide. Чем больше мы понимаем контекст или окружение в служении наших студентов, тем лучше мы можем подготовить более адекватный учебный план. This is critical information to help us with strategic planning and with program renewal. И вот этот грамотный учебный план поможет нам со стратегическим планированием и обновлением всего того, что мы делаем. The better we understand the context and the needs of our students, чем лучше мы понимаем контекст и нужды наших студентов, the more realistic our understanding can be of what it is we can contribute to equip them for the ministry God has called them to. Тем больше мы можем адекватно ответить на нужды их и помочь им в служении, на которое их призвал Господь. We have a quote here about strategic planning. Также у нас есть цитата о стратегическом планировании. Стива. Стратегический план рассматривает сильные стороны и успех существующих программ в свете реальных нужд наших студентов и мира, в котором они служат и будут служить. Нуждаются ли церкви и христианские организации в выпускниках новых и старых программ или обеих? Хороший стратегический план строить на испытанных сильных сторонах школы, отвечающие на реальные нужды своего окружения, исходя из имеющихся ресурсов. To me, this whole concept of strategic planning is tied to the biblical concept of stewardship. Для меня вся концепция стратегического планирования — это близкий образ такого водительства, руководства. A steward is someone who is entrusted with the wealth, the resources of his master. Точнее, вот стюард, да, то есть такой руководитель, ему хозяин, владелец доверяет свои какие-то ресурсы, которым распоряжается, распорядитель. And he's called on to invest those resources well for the purposes of his master. И он должен распоряжаться этими ресурсами лучше для ради целей, которые достигает господин, хозяин. So a good steward considers the market carefully. Хороший распорядитель, он должен хорошо разбираться в рынке. And his goal is to ensure that his investment of his master's resources is well invested and returns well. Он должен быть уверен, что ресурсы, которые он вкладывает, инвестирует, которые принадлежат хозяину, они будут инвестированы в нужное дело и принесут доход. All of us, I would believe, our desire is that the ministry, the teaching, the schools, it would be contributing to the glory of God. Мы все желаем, чтобы наши семинарии приносили плод для славы Божией. And that our ministry efforts, our teaching efforts, would be things that he can find useful and bear fruit. И мы, естественно, хотим учить людей тому, что студент найдет полезным и что принесет ему этот плод. And that begins by understanding the ministry context of our students and the needs that they have as they come. И все это, конечно, начинается с того, чтобы понять, из какого окружения пришел студент, каким служением занимался и что ему нужно для этого. Assessing ministry context also helps us in responding to changing situations. Пересмотр контекста служения учащихся также помогает нам переосмыслить всю ситуацию.
So as the needs of the church are changing, we have to consider within the mission that we have as an institution, how do we need to change to equip the church well? Так как нужды самой церкви меняются, то мы также должны меняться, думать, как мы как институт, как семинария должны в чём измениться, чтобы лучше соответствовать этим нуждам. There may be a need for different kinds of programs to serve the church than we have offered in the past. Может быть, нужда есть в каких-то новых программах, которых мы раньше не предлагали церкви, но сейчас настало время. More often than not, it's more a case of revising an existing program. Часто нужно даже пересмотреть уже существующие программы. But we have to continue to ask ourselves this question. Но нам стоит продолжать задавать себе следующий вопрос. What are the opportunities that God is giving us to serve His church well? Какие возможности предоставляет нам Бог, чтобы служить, мы служили Его церкви? As the church is called to bear a witness in the community and to build up the leaders. Церковь должна быть хорошим свидетельством в обществе, в котором она находится, и нести слово неверующим. How can we come alongside to serve the church? Как мы можем стать рядом с церковью и служить ей? And finally, understanding our students' needs can help us design curriculum to help them grow. Понимание нужд студентов помогает нам составить лучший учебный план, чтобы помочь студентам возрастать. Now this is not just the formal curriculum. И это не формальный учебный план. As you heard yesterday, it's the entire experience that they have while they are with us in their studies. Как мы вчера уже слышали, это весь комплекс опыта, который получает студент за то время, пока он в нашей семинарии. So at my own school we talk a lot about the curricular and the co-curricular. В нашей семинарии, вот откуда я приехал, мы часто говорим о учебном плане и таком соучебном плане. And there's a recognition that some of the most powerful forming influences are in the co-curricular experience of our students. И интересно, что самые сильные свидетельства и вот мнения людей, люди говорят о вот этом соучебном плане, который идет параллельно с учебным планом. It's some of it is in the life that they have together as students. Часть из этого это их вот личный опыт жизни совместно студентов. I don't know how many of you may have had a similar experience. Не знаю, было ли у вас вот это впечатление какого-то студенческого сообщества. But my first year in seminary, the most powerful influence in my life was one of my classmates who lived in the dorm with me. Но одно из самых сильных влияний для меня это первый год, когда я поступил еще в семинарию, мой однокурсник, с которым мы жили вместе в общежитии. We would get together each day to share and to pray for each other. Каждый день мы встречались и мы делились свидетельствами и молились друг за друга. That was a time when I was feeling distant from God. Это было то время, когда я чувствовал какое-то удаление от Бога. I was learning a lot in my classes. Конечно, я очень много что узнавал в своих занятиях. I had some great teachers. У меня были очень хорошие преподаватели. And yet my own heart was not dead, but asleep. Но мое сердце в то время, я так чувствую, было не мертво, может быть, но спало. And it was having time in the dorm with this friend. И вот то время, которое я проводил со своим другом в общежитии, that God used to stir my heart and to unite my affection with what I was learning for ministry. Бог использовал это время, чтобы пробудить мое сердце и чтобы побудить меня к тому, чтобы я лучше узнавал и понимал, что мне необходимо для служения. There was a time at my own school where we were beginning to recognize that more and more students were coming from some very difficult backgrounds. Какое-то время в нашей семинарии мы стали понимать, что студенты к нам приходят учиться из совершенно тяжелых обстоятельств в жизни. Many of them came from families where there was a lot of dysfunction, problems in the family when they were growing up. Некоторые студенты пришли из дисфункциональных, плохих семей. And their whole understanding of God as Father was challenged by their childhood experiences. И понимание Бога как Отца для них было перемежалось с их опытом плохой семейной жизни. And it was hard for them to really grasp the essence of grace and the love of God. Им тяжело было понять концепции благодати и любви Бога. And there was a drive to somehow earn God's approval by being good enough for ministry. И вызов был для них в том, чтобы получить от Бога какое-то вот
одобрение, чтобы понять, что мы достойны служить Богу. Or some of them were wanted to be pastors so that they could have positions of influence. А кто-то из них пошел стать пастором просто ради влияния, власти. And somehow reassure themselves that they were good people. А кто-то хотел просто убедить самого себя, что он хороший человек. So some of our faculty began to talk about how would we begin to address these needs with our students. То есть вот некоторые наши преподаватели стали говорить о том, как мы можем ответить на эти нужды наших студентов. And over time we developed approaches that involve things within the classes, but also things outside of class. И мы разработали программу, которая была связана с обучением в классе, но также и вне класса. It was a case where, as we looked at what our students' needs were, we recognized that what we were currently doing in our classes was not enough. И мы поняли в какой-то момент, что то, что наши, требуется нашим студентам, и то, что мы делаем сейчас по программе, этого уже недостаточно. And we had to make personal development and spiritual formation a high priority, not just an understanding of theology and Bible and how to do ministry. Мы поняли, что важная часть — это формирование характера студентов и переосмысление его личной роли и личного пути. So with that as an understanding of why, I'd like to shift and talk about how. А сейчас я хотел бы с вопроса почему перейти на вопрос как. There are some ways of assessing those who come into our programs and learning from those who could benefit from our programs but choose not to come. Важно проанализировать не только тех, кто пришел учиться на нашу программу, вот в наши семинарии, но и тех, кто, может быть, хотел, но все-таки не поступил или решил не поступать. Вот в своей школе, мы, в своем семинарии, мы особо смотрим, обращаем внимание тех людей, которые сначала думали о том, чтобы поступать, но потом передумали и не поступили. And while there's a lot we can learn from those who do come to study with us, there's also value in learning from those who wanted to study with us at one point, but then chose not to come. Конечно, полезно изучать тех студентов, которые уже с нами, которые учатся в программе, но также важно видеть тех студентов, которые по каким-то причинам, и знать эти причины, решали поступать, но впоследствии забрали документы. So one very simple starting place is to begin keeping track of those who make inquiries about your school's programs. То есть очень важно слушать тех, кто дает какие-то комментарии или критические замечания по поводу ваших составленных программ. And gather enough data so that you can begin to see patterns in those who end up coming and those who do not end up coming. И собрать достаточно информации, чтобы начинать делать какие-то обобщения и выводы по поводу тех, кто поступил и не поступил. Now, those who come, that's easy. That's the easy side. Ну, те, кто поступили, это, конечно, попроще будет. And as they come in to begin studies, it's good to collect information on where are they from and what denomination are they from. Хорошо очень посмотреть на тех, кто поступил к вам, и узнать вообще, из каких мест они приехали, из каких конфессий, деноминаций. The size and the ministry context of their church. Размер их церкви и контекст служения их церкви. What program are they going to pursue with us? На какую программу они поступили? And then asking why did they choose to come? И спросить их просто искренне, а зачем вы поступали? And what do they hope to gain from their time and study with us? Что они надеются достичь здесь за время, когда они с нами? It's one thing to. Sometimes I think we assume too much. Иногда, часто мне кажется, мы предполагаем слишком много, додумываем. We're offering a program. They came. They must want this program. Мы предложили им что-то, они пришли, значит, им понравилась наша программа. But in many cases, the student doesn't really think about the program. What they think about is what they're going to learn and how they're going to grow during their time of study. Но люди часто не так хорошо знают всю предложенную нами программу, как то, чему они хотят обучиться и чего хотят достичь за время обучения. And the better we understand their hopes, their desires for what they hope to gain in our study with us. И чем больше мы понимаем вот их надежды, их желания при поступлении, the better we can understand
What are their expectations? How do they fit with our expectations? Тем больше мы понимаем их ожидания и насколько мы можем ответить на их ожидания. There's one issue that came up at my school a few years ago. Пару лет назад один случай произошел в моей школе. And we were having a, we seemed to be at a conflict. Был некоторый конфликт. Students came desiring to have a relationship with faculty that would help mentor them into ministry. Студент поступил с ожиданием, что у него будет какой-то руководитель, который будет лично руководить и вводить его в контекст служения. And yet our university had moved to a model where all course registration was done online, and there was no longer advising by faculty. Но мы изменили принцип приема и решили, что все регистрации на какие-то занятия будут проходить онлайн, и не будет какого-то личного взаимодействия преподавателя и учащегося. That made it very convenient for the university to have the registration online. Но очень было удобно и успешно для университета, чтобы все регистрировались онлайн. But it also made it too easy for faculty to not have much contact and talk in depth with students. Но вместе с тем это оказался такой легкий путь для наших преподавателей просто регистрироваться онлайн и не утруждать себя встречи со студентами. So my own department made a new policy. Поэтому вот мой факультет, за который я отвечаю, выработал новый принцип для себя. They said, yes, you can register online. Мы сказали, да, вы можете зарегистрироваться онлайн. But we will not approve it until you come in and talk. Но мы не одобрим это до тех пор, пока не будет личного собеседования. We took on an extra layer of work ourselves. В принципе, мы подгрузили себя дополнительной работой. Because we were convinced that this was important to invest time with our students to understand how God was forming them and where He was calling them. Мы верили, что очень важно инвестировать наше личное время в студента, чтобы лучше разобраться в нем самом и к чему Бог его призвал. So I just want to emphasize the importance, as new students come in, we need to take time to listen to them, what it is they are desiring, what they hope to gain from their studies with us. Я просто хочу акцентировать внимание на мысли о том, что когда новые студенты приходят к нам, нам нужно узнать, что они хотят научить, к чему хотят научиться и к чему Бог их призвал. But there's another group that is hard to get information from. Но следующая группа, о которой мы говорили, у которой тяжело получить какую-то информацию. And yet we can learn a lot from them. Но у них мы также можем многому научиться. Every time I get a list from our graduate admissions office. Часто мне подают список из тех выпускников. And they list out for me people who have made contact inquiring about our program. И среди списков учащихся мне также попадается список тех, кто подавал документы, чтобы поступать. But the reality is that maybe 2/3 of those people never come to study with us. Но 2/3 вот реально потом никогда не приехали на учебу, забрали документы. So we created a very simple survey. Поэтому мы вот сделали несколько выводов. It only had 5 or 6 questions. Мы сделали список вопросов, 5-6 вопросов. And we sent it by email to people who had chosen not to come. И мы на e-mail отправили этот список вопросов тем людям, которые решили не поступать. And we asked them questions like. Мы задали вопрос типа. What are you hoping to study? Чему вы надеялись обучиться? What do you hope to do with future studies? Что вы хотите делать со знаниями, которые вы приобретете? Have you looked at other schools besides ours? Вы рассматривали какие-то другие семинарии помимо наших? And at this point in your life, are you just delaying studies, or have you chosen to go somewhere else? И сейчас в этот период вашей жизни вы решили отложить образование, или вы поступили в другое место? And what were the things that caused you to choose another school instead of studying with us? И какие вот причины повлияли на выбор другой школы? В пользу другой школы или в пользу нашей. Now, not everybody responds to the survey. Ну, конечно, не все ответили на e-mail. But we do get enough responses to begin to see patterns. Но мы получили достаточное количество ответов от студентов, чтобы начинать делать какие-то выводы. For us, one of the most troubling was that we were too expensive.
Для нас, допустим, одна из проблем была то, что мы были слишком дорогие. But by hearing that, it helped us then go to our financial aid personnel and help them understand how important it was that we could raise some funds to help cover tuition. Но это позволило нам обратиться к нашей вот финансовой департамент финансов в нашем семинарии, чтобы подумать, как бы нам найти больше спонсоров на образование студентов, чтобы образование стало дешевле. It also meant that every time when we sent promotional materials out, we needed to say something about scholarships. Также мы поняли, что когда мы делаем какую-то рекламу среди абитуриентов, нам нужно больше давать информацию о возможности бесплатных стипендий. Right. That's just a simple example of how taking time to listen to those who do not come can help you identify if there are issues that you can address to make your education more accessible. Ну, видите, это просто такие примеры того, как мы, немного поработав с теми, кто не поступил, получили какую-то информацию и улучшили нашу работу. Learning from church leaders is another important aspect of this kind of assessment. Многому можно также научиться у церковных лидеров, изучая их. The big question I think we should be asking is, what are they hoping our school can do with the students that they encourage to come study with us? Важный вопрос для нас – это какие их надежды, когда вот пасторы посылают своих помощников учиться в семинарии. Что они хотят получить для своего служения из этого? So for your particular school, can you identify those churches that historically have shown a lot of interest in encouraging students to study with you? Ну, в частности, проанализируйте те школы, которые уже, те церкви, которые длительный период сотрудничают с вашей семинарией и поощряют, мотивируют своих членов церкви поступать к вам. And how can you find ways of listening to them as to what they think is important, what they hope their people will gain? Как вы можете, каким способом опросить или узнать, какие их ожидания от вашей семинарии, что они надеются получить? A couple very simple approaches. Вот есть несколько подходов. One of them is to send out a very simple survey, again, no more than one or two pages. Один из них – это просто послать одну-две страницы на e-mail с вопросами. And ask them to reflect on the ministry setting that they're in. What do they see as areas of need in the church? Просто чтобы они составили список тех областей церкви, в которых у них есть нужда в служителях. This helps us understand how the context and the demands on the church may be changing over time. Это поможет регулярно такое изучение поможет нам понять, как контекст и нужды церкви меняются со временем. And then asking them, what would they hope we would provide in our training for students who would come from their church? И это поможет нам понять, что они ожидают, какого рода курсов от нас, что мы можем воспитать служителей в их церкви. Those kind of questions can be at two levels. One is, what kind of programs do we need? Это вопрос о двух уровнях. Во-первых, это программы, в которых они нуждаются. But the other is, what kind of topics need to be addressed within a program? А второе, более частное, какие темы должны быть подняты в этих программах? And then think more personally, what do they hope we can provide at a personal level in the growth of their young adults? Ну, также не забываем и их ожидания в качестве личного роста учащихся, которые приехали к нам, чем мы можем помочь им вырасти. A second approach, one that we've used several times at my school. Второй подход, который я хотел бы сейчас сказать, это то, что мы несколько раз уже делали в моей семинарии. Is a ministry leaders advisory board. Это совет советников для лидеров служений. And this board would be made up of a few alumni and also pastors of churches in our region. И в этот совет входят очень много пасторов церквей вот из области, где мы работаем. Leaders of churches that have historically been encouraging students to come study with us. Это, в общем-то, лидеры, которые исторически достаточно много поощряли, сотрудничали с нами, поощряли учащихся, ну, поступать, абитуриентов. Those who are alumni know something of our programs. И те также, кто немного знаком с нашими программами и чем мы учим, чему мы учим.
And both alumni and other ministry leaders know something of the demands of ministry in their setting. И, конечно же, наши преподаватели через это очень много узнают об окружении, о ситуации в церквях и их нуждах. The advisory board that we created would meet twice a year, and we would have lunch together and spend about 2 to 3 hours. Этот совет советников служителей встречается 2 раза в год. Мы проводим 2-3 часа, мы сначала кушаем, потом общаемся. And we have 2 parts to our agenda. У нас есть на нашей встрече 2 важные части. The first was to listen to them, what is happening in your churches and in your ministries. Во-первых, мы слушаем о том, что происходит в церквях, в служении непосредственно. What are the new issues that you're having to deal with? The changes in your context that are challenging for you. Что происходит нового? Что изменилось? Что бросает вызов служению теперь? And then second, we would ask for input in our programs. What are some of the priorities they think we should be pursuing? И также мы просим их каких-то советов, рекомендаций, на что сделать акцент в обучении или какие цели мы сейчас должны достичь. Anytime that we were thinking about a change in our curriculum, we would share it with this advisory board and ask for their input. И если только мы хотим внести какое-то изменение в программу нашей семинарии, мы обязательно собираем совет и спрашиваем у них, что они думают по этому поводу. Now, we still had to take responsibility for any changes we made, but we thought it was valuable to hear their input. Конечно же, все еще мы сами ответственны за все изменения, которые мы вносим в программу, но мы хотели слышать их мнение по поводу этих изменений. Because sometimes there's something that makes perfect sense to us, but then the realities of the ministry context make it a problem. Есть какие-то вещи, которые нам кажутся вполне разумными, но реально они не так актуальны для людей в практическом служении. There was a time in the history of my school where the leadership was convinced we needed to offer a master's program in family ministry. Сейчас вот был момент у нас в семинаре, когда мы посовещались и решили, что нам нужно усилить семейное служение. Actually, marriage and family ministry. Это было служение, которое называлось брак и семья. We had some faculty with a lot of experience and great strengths in those areas. У нас были преподаватели, которые могли научить этому. And they persuaded the leadership that this was something we needed to offer. И эти преподаватели убедили, в общем, всех других преподавателей, что эти программы нам нужно вести в семинаре. So they created this new program and they did lots of promotion of it. И они разработали курсы хорошие. Они хорошо очень рассказали людям, объяснили, почему это нужно. And they got some students to come. И они даже мотивировали студентов записаться на эти программы. And after studying with us for 2 years, 3 years. И 2-3 года был вот этот курс проходил. When they graduated, they found that there were no churches wanting to hire marriage and family pastor. И в итоге люди выпустились с образованием пастора по вопросу брака, семьи. Не нашли работу в конкретных церквях, потому что в церквях не было нужды в таких пасторах. It's not that their knowledge and skills was not needed, it was needed. Ну, не то чтобы совсем не нужны были специалисты в этой области. Нужны были. But the way we had packaged it and how we promoted it didn't fit with what the church was really wanting. Но то, как мы сформировали учебный курс, это было не то, что требовалось на местах в церквях. Sometimes our solution as educators is to create a new program. Иногда для нас, вот как для людей образования, главный выход это создать новую программу. And the answer to the changes in the church may not be a new program, but a revision of curriculum within a program. Но ответ нам на изменяющиеся нужды наших церквей чаще всего должны быть не создание новой программы, а переосмысление изменения старой программы. Some of you may have heard of an approach, in English it's called SWOT, S-W-O-T. Многие из вас слышали, наверное, подход S-W-O-T. Это английская такая аббревиатура. And each of those stands for an assessment question. Это список вопросов. What are the strengths of ministry in your church? Какие сильные стороны служения вашей церкви? What are the weaknesses of ministry that you see? Какие слабости в служении вы видите? What are the new opportunities for ministry that God is opening up? Какие новые возможности открываются для вашего служения? And what are some threats that could make ministry difficult?
И какие вот опасности встречаются, которые могут быть преградой в служении? And these are questions as we listen to ministry leaders in an advisory board, it helps us understand what the church is facing and how we might serve the church well. И получая ответы на эти вопросы, мы видим реальные ситуации в церкви и начинаем понимать, как мы можем ответить на эту ситуацию. And a third approach is to use existing gatherings that you already have at your school. И третий подход – это использовать существующие уже собрания людей в вашей школе. If you have conferences or times when pastors are coming for seminars. Вы можете организовывать какие-то встречи пасторов, встречи на конференциях при семинарии. Somewhere in the agenda, building in a half hour or an hour for conversation about changes in ministry. Вы можете всегда в каждую конференцию вставить полчаса, час просто дискуссии, обсуждений, что меняется сейчас в наши дни служения. And asking questions like, what do you think pastors need in their ministry training today? И начать задавать вопросы. Как вы думаете, а что нужно сейчас при подготовке пастора сегодня? And then invite them to reflect with you, how can our school be responsive to the needs of the church? И начать дискуссию о том, как наша семинария может ответить на эти нужды. Third area, ways of learning, we have to continue to listen to our students and our alumni while they're studying with us and in the years right after they graduate. И еще одна сфера для нас – это спрашивать наших студентов, общаться с ними, с теми, кто учится, и теми, кто недавно закончили. This overlaps with a session we're going to have tomorrow, so you're going to hear a few things more than once, but they're helpful to reflect on in both contexts. Сейчас вы услышите несколько мыслей, которые пересекутся с тем, что вы услышите завтра, но это не повторение, а это просто возможность еще раз переосмыслить и задуматься над какими-то вещами. The main question here is to ask, what are you actually gaining from our program of study? Один из важных вопросов, что вы на самом деле приобретаете, изучая наш, учась по нашему курсу? And what do they feel that they need, but we're not getting enough of from the school or within the program that they were studying? Или что они считают для них необходимо, но они не получают в достаточной мере по нашему курсу? Now remember, every student comes to your school with a goal, a desire to be equipped. Помните, что студенты приходят с конкретными требованиями, с целями, которые они хотят достигнуть. For some it's very vague. They just have a sense that this is where they belong, but they don't know what God's going to do with it in the future. Для некоторых это так размыто, неопределенно. Они знают, что это лучшее место, где они должны быть, но они не понимают конкретно, зачем они здесь. Other students come with a very strong sense of calling and focus for ministry preparation. А есть люди, которые пришли уже с сформированными целями и конкретными требованиями к подготовке для служения. And as students are with us, often those understandings of God's calling may be changing. И интересно, что за время, когда студент с нами, Бог может начинать их призывать к немного другим вещам, новым. And that's not necessarily a bad thing. It can reflect that God is opening up new understandings of how they have been gifted and called. И это не обязательно плохо, просто Бог может открывать им какие-то новые нюансы в их призвании, почему они были призваны Богом. So there's a few ways that you can keep listening to your students while they're with you. То есть есть вот несколько вещей, как, способов, как мы можем услышать студентов, которые с нами. One is, again, simple surveys that you can ask students to fill out once a year. Опять-таки, самый простой список вопросов, которые вы можете задавать. Offering some kind of an incentive to participate. Просто некоторый вызов их тоже поучаствовать. In my context, it might be a Starbucks card. Для, вот, в контексте моего служения мы используем карточки из кафетерия Starbucks. But the surveys are an intentional effort to listen to students about what is their experience like here. What are they gaining? Но для нас важно понимать, какого рода опыт они получают в семинарии, что они приобретают. And what do they feel that they need that they just don't see in the curriculum? Что они чувствуют, им нужно, но чего они недополучают, чего они не видят в учебной программе? Now that doesn't mean that we have to create lots of new courses to address those needs. Но это не значит, что нам нужно сразу кинуться, начинать какие-то новые предметы, которые еще не существуют.
There can be other non-formal ways of tackling some of the issues that they identify. Могут быть некоторые неформальные вещи, как мы можем ответить на запросы студентов. Again, at my school, at one point, I launched a series of what we call brown bag lunches, paper bag students bringing their own lunch to have a conversation together. Вот в нашей школе мы устроили новую культуру таких обедов, когда студенты приносят с собой в картонной коробке перекусы какие-то, садятся вместе, начинают кушать и общаться. And it was in those gatherings over lunch that we tackled some of the topics they said they wanted to learn more about. И именно вот в этих обедах, в этих дискуссиях, когда мы побудили студентов встречаться, общаться, мы получили максимальное количество новой информации. What it helped the students feel was that we were listening to them. И очень важно то, что студенты почувствовали, что их слушают. And we took seriously their desire to learn things in particular areas, not covered in our regular curriculum. И мы серьезно отнеслись к тому, что они попросили нас изменить, что они хотели изучать, но чего не было в учебной программе. A second method, it may go by a variety of names, focus group. Второй метод изучения мнения студентов – это сфокусированная группа. A focus group is like a group interview process. Сфокусированная группа – это как бы группа, которая отвечает на интервью. Getting people together, again, generally with some food. Food loosens the tongue. Конечно, когда мы собираем всех студентов, они начинают обедать и разговаривать, еда поглощает большую часть внимания и закрывает рот. We enjoy a meal together. Мы кушаем вместе. And then we talk, and again, it's a chance for them to share what is it that God is calling them to, what are their hopes and dreams, how has their ministry vision been focusing during their time of study. Они разговаривают, когда кушают, общаются чаще всего на тему не просто вот про предметы, но также, что Бог им говорил, что отвечал, к чему призывал за время обучения. And we can ask questions like, how in your time so far, how has your study has been helping you toward those goals. И, конечно, мы спрашиваем, вот какое-то время прошло уже у тебя, как твои знания, предметы повлияли на достижение цели, которую ты ставил вначале? And then how would they like to see the school help them toward those goals? И скажи, насколько школа повлияла тебе, вот, оказала влияние на достижение этих целей? I taught at a seminary in Canada for 3 years. 3 года я преподавал в семинарии в Канаде. And I tried to make sure that I took time to listen to students reflecting on their studies. И я старался уделять время вот выслушиванию студентов, их как бы мнение по поводу этого обучения. And one disturbing thing I kept hearing was a disconnection between theology and ministry practice. Вещь, которая меня больше всего раздражала, когда я ее слышал, это то, что богословие никак не было связано с практическим служением. For many students, they couldn't figure out what the connection was between their systematic theology class and the demands of ministry that they were already facing as they served in their churches. Многие студенты говорили о том, что богословие, которое они изучают по курсу систематического богословия, оно абстрактное, никак не связано со служениями, которыми они сейчас занимаются в своих церквях. And the more I heard, the more disturbed I was. И чем больше я это слышал, тем больше меня это как-то раздражало, смущало. Many students' attitudes was, I can't wait to get out of my theology class so that I can deal with real ministry issues. Отношение многих студентов было таково. Я не могу дождаться конца этого скучного класса по систематическому богословию, чтобы пойти заниматься реальными вещами в служении. But my heart conviction was that our understanding of who God is and how He works with people is foundational to ministry. Но мои глубокие убеждения в том, что знание о том, кто есть Бог, и вообще знание о Боге – это фундаментально для любого практического служения. And as faculty, we had to realize that the way we were teaching was not helping students make the connection. И когда мы преподаватели поняли, что мы не обеспечивали для студентов вот эту связь между теоретическим богословием и практическим служением. We did not need to change the content of our teaching, but we needed to change the nature of some of the assignments and the application of our teaching. Причем нам нужно было не менять содержание всего предмета, которое было хорошо, но изменить какие-то вопросы, задания и практические применения того, чему мы учили.
And we began to work hard at assignments that would help students begin to see the impact, the implications of their theology for ministry issues. И мы немного поменяли многие задания в сторону того, как связать богословие с практическим применением его в своем служении. And within a year or two, a lot of that dissatisfaction and disconnection was disappearing. Интересно, что год-два прошли, мы увидели изменения, и много вот этого неудовлетворенных комментариев по поводу абстрактности богословия прекратились. And students' motivation for their theology studies was increasing. И интересно, что успеваемость студентов по классу богословия усилилась. Because the faculty was helping them see how it affected the ministry God was calling them to. Преподаватели дали им понять, насколько важно место занимает богословие в их практическом служении. I share that as an example of the value of listening to our students to hear what's working well, what's not working well in our curriculum. Я сейчас поделился этим вот как пример тому, как можно действительно выслушать студентов, что работает, а что не работает для них в нашем учебном плане. Okay, three other areas of ways of listening I'll cover quickly. Слушайте, еще есть три вот пути, как можно слушать и получать информацию. The first is tracking those who drop out. Во-первых, нужно можно также проанализировать тех, кто отчислился с какого-то момента. And we all know that students who begin studies may have to drop out for a variety of reasons. И мы знаем, что люди, которые уходят с середины программы, у них тоже есть какие-то причины. And we can't respond to all of them. We don't have the resources. Ну, конечно, мы не можем ответить на все эти проблемы. У нас нет столько сил и ресурсов. But it is good for us to understand why they are leaving. Но нам важно понять, почему они ушли. Is there any reason for dissatisfaction with what they experienced? Может быть, у них какое-то было неудовлетворение или разочарование в том, чему они учились? And what were they looking for? Were they looking for something they did not find at our school? Или, может быть, они искали что-то, чего они не нашли в нашей школе? And if they end up going to another school, it's helpful to try to understand where did they go and why did they make that change. И если они просто перевелись в другой университет или семинарию, важно узнать, почему это они сделали. So again, either a phone call, an email, somehow getting in touch for a brief conversation. Даже e-mail или короткий телефонный звонок – это уже хорошая возможность, чтобы оставаться с ними на связи и получить информацию. In many cases, it may just be family needs or financial, not having the money to continue studies. Ну, конечно, это может быть семейные проблемы или нехватка денег для продолжения образования. And at the very least, we can pray with them and for them. Ну, конечно, как минимум, можем молиться с ними и за них. And where possible, maybe we can learn something from them. И что, возможно, мы можем чему-то научиться у них. Also good, as students are graduating, to get their assessment of what they experienced while they were with us. Также важно услышать мнение тех, кто уже выпустился, и оценить, как их оценка тому, чему они учились у нас. Every student who graduates from my program is asked to respond to a few questions in writing. Каждый человек, который вот студент, выпускается с моих курсов, которые я преподаю, он обязательно должен пройти какой-то список вопросов по оценке моей программы. And in essence, we're asking them, what do you see as the strengths of this program? Во-первых, мы спрашиваем, какие сильные стороны программы, на твой взгляд, ты увидел? What concerns do they have, or areas they wish they had more studies in? Или, может быть, какие области знания не так широко раскрыты вот в этом предмете? And now that they're graduating, what are they hoping to do? А сейчас, когда вы выпускаетесь, что вы планируете делать с тем, чему вы научились? Again, that information has two great values for us. Эта информация имеет для нас два важных значения. It can give us a more realistic picture of students' experience with us. Во-первых, это более реальная картина опыта студентов с нами в стенах заведения. And it also helps us to continue to pray for our graduates as God guides them. А также это такое побуждение для нас продолжать молиться за наших выпускников, чтобы Бог вел их. And the last group is alumni. И вторая группа, последняя группа это alumni, graduates. Выпускники. А, выпускники. Okay. Multiple translators. Thank you. Все переводят. Хорошо. Steve yesterday said, ask
graduates who are 5 years out. Five years after graduation. Стив, помните, вчера говорил, важно опросить не тех, кто только что выпустился, а тех, кто 5 лет назад выпустился. That's not bad. I would actually start asking 2 years after they graduate. Это неплохо. Я бы даже спросил тех, кто хотя бы 2 года назад выпустился. 2 years has given them enough time to recover from their experience with you. В общем-то, за 2 года раны, которые они получили в вашем заведении, уже успели зажить, спастись. They're able to step back a little bit and more realistically evaluate what have I really gained from my studies. Они могли как бы сделать несколько шагов назад и со стороны как бы переосмыслить весь тот опыт, что они действительно получили у вас. So asking what was most helpful, most beneficial, and most formative for you. Просто даже могут спросить у них, что для них было наиболее полезно, что было наиболее ярко, наиболее интересно и информативно. And again, don't be surprised if they don't talk about particular classes or courses. И, конечно, не удивляйтесь, если они не будут говорить конкретно про какие-то занятия или курсы. They may, but just as likely they may talk about particular faculty or experiences with other students on campus. Говоря о ваших программах, они могут говорить не только о каких-то предметах, но о личности, о конкретных преподавателях или о том опыте, который у них был в общении со студентами. It's also good to ask what they think they needed, but did not get. Now, and did not get may not be a blame on you, it may be a blame on them. Также какие-то нужды, которые они, к чем они нуждались, но что они не получили. И тут нужно сказать, что это не обязательно ваша вина, в чем-то это может быть и их вина. Sometimes there are things that we make available, but the students don't respond, because they don't think they need it at the time. То есть какие-то вещи, которые мы предлагаем студентам, они считают, что им это не нужно, но когда они выпускаются, они понимали, что именно это им было нужно. So alumni interviews or surveys, or maybe having an alumni event on campus, can give you a place to have those kinds of conversations. То есть вот общение с этими ребятами, встретиться с ними где-то в городе или собрать их обратно вот в университете, это будет хорошая возможность собрать информацию. Okay. I want to return to a question that was raised yesterday. Хочу вернуться к вопросу, который кто-то поднял вчера. Fritz had raised the question about whether schools would become market-driven. Вчера, помните, Фриц говорил о том, что станет ли наш университет образовываться по принципу рынка торгового. I think there's a desire on our part to be responsive to the changes in ministry, but not to be market-driven. Важно нам отвечать, быть на нужды нашего времени и быть актуальными, но не превращаться в какой-то, не быть движимыми принципами рынка. Because market-driven feels like there's no anchor, there's no sense of real purpose. Когда торговые отношения, вот как рынок, вступают в принцип формирования учебных программ, то мы теряем какую-то якорь, становимся слишком подвижными. Now, I serve in a school where there are many faculty who have ideas for new programs. Я преподавал в школах, в которых многие преподаватели тоже обладали какими-то идеями. Для реорганизации программ. There is no shortage of new ideas. И всегда было изобилие новых идей для открытия новых программ. Our provost has a 4-question test he applies to ideas for new programs. И у нас было 4 таких важных показательных вопроса, которым должна была соответствовать новая программа. And the first 2 go hand in hand. И первые 2 вопроса связаны очень. He asks, is it really needed and does it fit our mission? Первые 2 вопроса, которые директор наш задавал, это программа это действительно нужна? И соответствует ли она нашей миссии? Just because something is needed does not mean we are the ones who should be providing. Если в обществе есть какая-то нужда, это не обязательно, что обязательно мы должны отвечать на эту нужду. We have to go back to our mission and what God has called us to be about. Нам нужно вернуться к миссии, которую мы приняли, и подумать, к чему нас Бог призывает, что мы должны делать. So, is it really needed and does it fit within our mission? Действительно ли это нужно и соответствует ли это нашей миссии?
Эти два вопроса, первые два. But the third question is, can we do it well? Does it build on our strengths? А третий немаловажный вопрос: можем ли мы сделать это хорошо? Если соответствует ли это нашим сильным сторонам? In the parable of the talents, each of the servants was responsible for the talents that they had been given. Помните притчу о талантах, да? О золотых монетах. Каждый студент, каждый слуг должен был правильно распорядиться теми монетами, которые дал ему господин. We're not responsible for things we do not have. Мы не ответственны за те вещи, которых у нас нет. То есть это талант. And so he would always ask, is this something we can do well? If it fits our mission and it's needed, is it something we can do well? И директор наш спрашивал: "Хорошо, это соответствует нашей миссии. Это то, что действительно нужно, но можем ли мы сделать это хорошо?" And then his fourth question was, what will it cost? И четвертый вопрос: чего это будет нам стоить? Can we do it in a fiscally responsible way, meaning manage our money well to do that new program? Сможем ли мы с полной ответственностью организовать это так, чтобы это было грамотное распределение наших ресурсов? Okay. Answering those questions helps us continue to see how might our programs be evolving, but still fulfill our purpose as an educational institution. Отвечая на эти программы, на эти все вопросы, поможет нам лучше отвечать на нужды студентов и дополнять нашу программу. And then finally, how do we use all this information? Ну и в конце концов, как мы используем всю эту информацию? It's important that school leaders be reviewing these kinds of sources of information on a regular basis. Конечно, важно, чтобы наши семинарии пересматривали и получали эту информацию регулярно. It'll help you identify strengths of your school. Это поможет вам выявить сильные стороны вашей школы. Areas to consider for development. И те области, которые требуют улучшения. New needs that may fit with the strengths you have. Новые нужды, которые могут соответствовать вашим сильным сторонам. In some cases, it'll give you things to be praying about for 1, 2, or 3 years. С какой-то другой стороны, может быть, это мысли, вещи, о которых вы будете молиться 2-3 года. You know, asking God, is this something you want us to respond to? Спрашивая Бога, действительно ли хочет Он, чтобы мы отвечали на эти нужды? But eventually, the school leaders and faculty need to sit down and have conversations about curriculum. Ну, рано или поздно весь преподавательский состав должен сесть за круглый стол и обсудить те нужды, которые есть у программы. What are the implications for existing courses? Какое практическое применение есть у существующих курсов? I'm thinking of an Old Testament professor who began putting in assignments of creating sermons based on the material he was teaching. У нас был один старший такой преподаватель Ветхого Завета, который как практическое применение заставлял студентов готовить сильные проповеди по текстам Ветхого Завета. It was too easy for him to just think about having students do academic papers. Now he needed to think about how can I show them the value of this for the preaching that they will be doing. И, конечно, с одной стороны, ему было легко показать просто всю багаж информации, который он имел, но вторая важная вещь была, как сейчас он мог показать эти тексты, раскрыть как актуальные для проповеди в наши дни. It may have implications for which courses continue to be offered in a program. Также применение может быть вот в вопросах, какие курсы должны быть продолжены в наших программах. And then eventually there may come a time where there's a decision that we really do need a different kind of program, a new program. И, конечно, рано или поздно придется прийти к решению, что нам нужно пересмотреть и создать новые программы. Now, tomorrow morning I'm going to talk about assessment of teaching and learning. Завтра утром мы поговорим о переоценке преподавания и обучения. And I want to come back to the issue of how that can help us with curriculum development tomorrow. И завтра я вернусь к вопросу, как это поможет нам переосмыслить наши учебные планы. We're going to take about a half hour for you to have to respond to a few questions around your table. Сейчас у вас будет полчаса, когда вы за своими столами можете ответить на некоторые вопросы.
But just before we do that, I want to share a little bit about the story of my own school. Ну, вот до того, как вы будете переосмыслить тот материал, который сейчас вы услышали, я хочу поделиться каким-то вот опытом, свидетельством о своей семинарии. Biola University started in 1908. В 1908 году мы организовали нашу семинарию в Байоле. And the letters stand for different words. Bible, Institute of Los Angeles. Библейский институт Лос-Анджелеса. We were a Bible Institute training pastors and missionaries. Мы были библейским институтом, который обучал пасторов и миссионеров. And for about 50 years, that was our heritage. И в течение 50 лет это было наше наследие. Somewhere in the 1950s, 1960s, there was a conviction that they needed to expand on that, not do away with that, but expand what they offered. Но в 50-х, 60-х была какая-то вот новая идея, что мы должны расширить наш круг предметов, влияния, не уйти от того, чем мы занимаемся, но просто расшириться. They considered their mission and they thought it is important to have Christian leaders in many spheres of influence in the world. Мы решили, что хорошо, чтобы христианские лидеры оказывали влияние на разные сферы этой жизни. So they became a Christian liberal arts college. То есть это стал колледж свободных искусств. But because of their sense of mission and their conviction about the importance of Bible study, every student still had to take 30 units of Bible and theology. Но так как мы все равно оставались библейским институтом, то, естественно, студент, который изучал какую-то другую программу, не библейскую, должен был все равно иметь определенные предметы по богословию и по чтению Библии. In the 1970s, they made a move to become a university. А вот в 70-х наш институт поднялся и стал университетом. And there, it's now made up of 6 schools. Сейчас он состоит из 60 отделений. There's a school of theology, a school of psychology, a school of education. Богословие – это отделение богословия, отделение социологии и образования. School of intercultural studies, school of business. Международных, межкультурных связей, изучение бизнеса. And a school of arts and sciences. Искусств и наук. And still today, all students take 30 units of Bible and theology. И сейчас, по сей день, 30 предметов обязательных для изучения. Это изучение Библии и богословия. Because the vision of equipping people biblically, foundationally for ministry in the name of Christ gets extended throughout a variety of occupations. Потому что, хотя мы выбираем многие новые направления, для нас фундаментальным это обучение Библии и вооружение христиан в этом мире, чтобы они обладали этими знаниями библейскими. And we still have a very strong school of theology. У нас все еще очень сильная школа богословия. And our mission stays the same, even as our vision of how to live that out has been changing. И наша миссия, интересно, что сохранилась все той же, хотя ее понимание уже изменилось немного. Our statement of faith is still important for all students to understand and sign. Наш символ веры, он все еще важен в отношении к студентам, которые они должны все-таки принимать. But as time has gone on, God has helped us reevaluate what else might He be calling us to. Но со временем как-то Бог дал нам мудрости переоценить, к чему еще Он нас призвал. Okay. So around your tables, I've written out 4 questions. То есть у вас за столом должны быть 4 вопроса. And for the next half hour, we'd like you to take time, talk with somebody, maybe you're sitting with people from your school. Вот сейчас, в ближайшие полчаса, хочу, чтобы вы сели приблизительно лучше всего, когда люди из одного университета семинария сидят поближе друг к другу. But even if you're here by yourself, talk with others around your table, look at these questions and think, how are we becoming a learning institution? Но даже если вы приехали один из ваших семинарий, все равно за столом постарайтесь больше общаться друг с другом, продумывая вот эти вопросы применения к вашей семинарии.
And then at the end of our session today and the end of our session tomorrow, there are going to be some times, late afternoon, when we can share some of our conversation. И потом, в окончании, перед ужином будет время обсуждения, когда вы можете поделиться своим опытом. Okay? So you're on your own, and then at 11 o'clock we'll let you know if it's when it's time for coffee break. У вас полчаса есть до 11 часов, когда будет кофе-брейк. Meaning no coffee until then.